Миллиардер, обезумевший от горя после смерти дочери. Официантка стучит в дверь и говорит: «Я никогда так не скучала по дому». «Привет. Откуда вы нас смотрите? Не забудьте поставить лайк, оставить комментарий и подписаться. Это помогает нам расти вместе. А теперь подумайте, а что, если один единственный стук в дверь способен разрушить годы молчания? Что, если за этой дверью стоит человек, несущий с собой воспоминания, которые вы считали навсегда утерянными? А что, если именно этот неожиданный визит — ключ к исцелению тех ран, о которых вы даже не подозревали? В тихом городке, затененном горем и тайнами, две души, связанные прошлым, о котором они боялись говорить вслух, вот-вот столкнутся. Один из них — человек, чье состояние воздвигло империю. Другой — женщина, чья боль и надежда прячутся за прилавком обычной закусочной. Когда прошлое дает о себе знать, возможно ли исцеление, или молчание разрушит все, что осталось. Оставайтесь с нами, ведь некоторые истории не просто меняют жизни, они их спасают. Особняк Хэллоуэев стоял на окраине Эшвуда, маленького города, затерянного в долине, где время будто двигалось медленнее, не желая тревожить прошлое. Дом, некогда величественный, теперь стал каменной гробницей памяти, стены покрыты трещинами, шпили тянутся в небо, словно обвинения. Когда-то он был символом величия Грейсона Хэллоуэя, бизнес-гиганта, прославившегося своим умом и безжалостной решимостью. Но после гибели единственной дочери, Целесты, этот человек стал тенью самого себя. Год назад мокрая трасса, фура, резкий поворот, и все закончилось, ей было всего 22. С тех пор Грейсон словно растворился в стенах своего дома. Призрак. Целеста была его смыслом, его светом. Ее смех мог озарить даже самые темные углы особняка. Она мечтала стать художницей. Ее работы, полные жизни, до сих пор украшают стены кабинета. Именно туда Грейсон приходил каждый день, садился к столу, не прикасаясь к бокалу виски, и часами смотрел на фотографию. Целеста в комбинезоне, вся в краске, с дерзкой улыбкой и глазами, полными мечт. «Ты должна была пережить меня», — шептал он в тишину, голос дрожал. Ее мать, Элизабет, ушла, когда девочке было 6, не выдержала давления. С тех пор он растил дочь один и, возможно, любил слишком сильно, веря, что сможет защитить ее от всего. Но ту ночь он остановить не смог. И теперь вина жила в нем, как нечто осязаемое, с когтями, царапающими изнутри. В это же время жизнь тихо текла в закусочной на главной улице Эшвуда. Там работала Тесса Марло, 24 года, официантка, уже почти часть интерьера. Теплый взгляд, сдержанная улыбка, за которой скрыта целая история. Тесса выросла в приемных семьях после гибели матери. Отца она никогда не знала. Закусочная стала ее якорем, звон посуды, разговоры постоянных гостей, аромат утреннего кофе. Но по вечерам, возвращаясь в крошечную квартирку, она оставалась одна, и одиночество обрушивалось на нее тяжестью осеннего тумана. Ее мечты были простыми, но сильными: дом, сад, место, где не нужно бояться потерять все снова. Под матрасом она хранила блокнот. Там были стихи и зарисовки мест, которых она никогда не видела, но мечтала посетить вместе с Целестой, когда им было по 16. Они были такими разными, дочь миллиардера и девушка из неблагополучной среды, но делились всем, пока различия в их мирах и молчаливое давление не сделали свое. Целеста уехала учиться, а Тесса осталась привязанная к Эшвуду страхом и реальностью. В тот октябрьский вечер над городом разразилась буря, без предупреждения, без пощады. Когда Тесса запирала двери закусочной, небо разорвало молнией, и дождь хлынул, как будто смывая само время. Она стояла под навесом, глядя, как вода струится по улице, и вдруг вспомнила, как они бежали под летним дождем, она и Целеста, как смеялись, прыгая по лужам, крича мечты в серое небо. В тот момент им казалось, что будущее будет светлым, но оно стало другим, и тогда раздался стук в дверь. И с этого момента все начало меняться. Тесса не могла объяснить, почему ее ноги сами понесли ее к поместью Хэллоуэев. Может, этот дождь пробудил в ней воспоминания о Целесте. Может, тоска, поселившаяся в груди с тех самых пор, так и не притупилась. А может, просто весь Эшвуд без Целесты казался призрачным, словно город, забывший, как жить. Путь до особняка занял 40 минут. К тому времени, как Тесса подошла к черным кованым воротам, ее пальто промокло до нитки, а волосы липли к лицу. Она остановилась перед домофоном. Сердце грохотало в груди, капли дождя стекали по подбородку. «Это безумие!» — прошептала она.
но все равно нажала кнопку. Звук вызова прорезал гул грозы, словно крик о помощи. Внутри Грейсон вздрогнул. Он не ждал никого. Сюда больше не приходили ни курьеры, ни соседи. Только призраки прошлого. Он хотел проигнорировать звук. Подумал, что это ошибка. Но стук повторился, резкий, заставивший его подняться с кресла. Старый серый свитер висел на нем, как на вешалке. Шаги были тяжелыми. Он открыл дверь и увидел молодую женщину, дрожащую от холода. Ее глаза — смесь страха и решимости. «Простите», — произнесла Тесса, голос дрожал, но звучал уверенно. «Просто я никогда так не скучала по дому». Грейсон остолбенел. Слова вонзились в сердце, будто нож. «Дом? Этот дом перестал быть домом с тех пор, как умерла Целиста». «Кто вы?» — хрипло спросил он, голос застонал после месяцев молчания. «Тесса Марло», — ответила она. Дождь стекал по ее лицу. «Я знала Целесту». Он сжал косяк двери, и сердце сжалось. «Ты знала мою дочь?» Тесса кивнула, в юмаде, молчая, глубокая, неописуемая. «Можно мне зайти? Хотя бы на минуту?» Против всякого инстинкта он отступил в сторону. Он не знал почему. Может, потому что ее голос сорвался на имени дочери. Может, потому что боль в ее глазах отразила его собственную. Он проводил ее в гостиную. Камин отбрасывал длинные тени на стены. Тесса села на край кожаного кресла, сжимая пальто, как спасательный круг. Ее дыхание все еще дрожало от холода. Следующий час она говорила. А Грейсон слушал, словно боялся спугнуть тонкую нить, которая внезапно соединила их. Она рассказывала о закусочной, о старом прилавке, о ночных посетителях, о том, как Целест тайком приходила туда, заказывала молочные коктейли и рисовала на салфетках. «Она говорила о вас», — тихо сказала Тесса, «что вы всегда смотрели ее рисунки до поздней ночи, говорили, что она может стать кем угодно. Она называла вас героем, даже если вы об этом не знали». У Грейсона перехватило горло. Он провел пальцем по краю стакана с виски, который так и остался нетронутым. «Я не знал, что она туда ходила», — прошептал он. «Она не хотела, чтобы вы волновались. Она очень вас любила. Говорила, как вы однажды пытались приготовить ужин и сожгли макароны. Но она все равно съела. Потому что это были вы». Эти слова были как спасательный круг и как удар в сердце. С тех пор, как Целеста ушла, он не говорил о ней. На похоронах он стоял один, не мог выдержать жалости в чужих глазах. Но Тесса приносила с собой крошки воспоминаний. Они были живыми. Он рассказал ей о картинах, как Целеста рисовала до рассвета, с измазанными краской руками и смехом, наполняющим дом. Как однажды расписала всю стену спальни, лесной пейзаж. Он сначала рассердился, а потом увидел ее глаза и простил все. Тесса слушала, и с каждой историей ее собственная боль отступала. Теперь она видела Целесту не только как подругу, но как дочь, как мечтательницу. Они начали встречаться снова. Через неделю, потом еще. Тесса приносила кофе из закусочной. Его аромат возвращал ощущение жизни. Грейсон впустил ее в кабинет, где на стенах висели рисунки Целесты, как галерея памяти. Они говорили о ней. Каждое слово, как нить, соединяющая два разбитых сердца. Тесса начала ждать этих встреч. Грейсон больше не был тем же человеком. В его взгляде впервые за долгое время мелькала надежда. И он чувствовал, как одиночество начинает таять. Но Тесса все еще хранила одну правду, ту, которую не решалась сказать. Они с Целестой были не просто знакомыми. Они были неразлучны. Их связь рождалась в украденных моментах у реки, в шепоте под звездами. Тесса была ее опорой, когда мир давил слишком сильно. Но она молчала, боялась, что Грейсон увидит в ней чужую. Напоминание о жизни, которую он не знал. Прошло 3 месяца с первого визита, и однажды правда начала выходить наружу, как вода, прорвавшая плотину. Был холодный декабрьский вечер. Буря сменилась хрупким инеем на окнах. Тесса перелистывала один из альбомов Целесты в кабинете. Ее пальцы скользили по линиям, и тогда что-то внутри нее дрогнуло. 2 девушки сидят рядом, их головы склонились друг к другу. «Это мы!» – прошептала Тесса. Голос дрогнул, почти сорвался. Грейсон поднял голову из кресла, сбитый с толку. «Что, мы были подругами?» — сказала Тесса, слезы блестели в ее глазах. «Лучшими. Много лет. Я не сказала вам раньше, потому что боялась. Боялась, что вы меня отвергнете. Я ведь всего лишь была девчонкой с другой стороны города». Лицо Грейсона побледнело. Он поставил чашку с кофе, руки дрожали. «Ты была ее подругой. Почему она мне не говорила?» Тесса с трудом сглотнула.
Голос стал почти неслышным. Она пыталась, но ваш мир казался ей слишком чужим. Она думала, вы не одобрите. А потом вернулась ее мама тем летом перед колледжем. Элизабет сказала Целисте держаться от меня подальше. Сказала, что я ей не ровня. Слова были как удар. Грейсон почувствовал, как что-то внутри сжимается. Он помнил. Элизабет действительно ненадолго появилась, когда Целесте было 18. Он не знал, что тогда она снова попыталась разрушить все. «Я не знал», — произнес он глухо. Я бы хотел с тобой познакомиться». Взгляд Тессы встретился с его. В нем было все — боль, надежда, страх. Целеста была моей семьей. Потерять ее — для меня это тоже была пропасть. Потом правда начала раскрываться еще глубже. Грейсон искал старые вещи дочери и нашел коробку с письмами, спрятанную в шкафу. Письма к Тессе. В них Целеста писала, как ей тяжело, как она разрывается между ожиданиями отца и своим сердцем. В одном письме она упоминала ссору с Элизабет. Мать называла Тессу отвлекающим фактором и обвинила ее в том, что Целеста опускается до простых людей. Гнев охватил Грейсона, но не на Тессу, на самого себя. Он был так поглощен работой, своими бизнес-проектами, желанием дать дочери все, что не заметил, как между ними выросла стена. Тесса тоже винила себя. Она позволила дружбе угаснуть. Решила, что Целеста ушла в другой мир, ярче, богаче, без нее. «Мне нужно было бороться за нее», — прошептала Тесса. Голос был полон боли. Я думала, что она меня больше не нуждается. Но письма говорили об обратном. Целеста писала о Тессе с любовью. Она единственный человек, который видит меня, а не мою фамилию. Она хотела привести Тессу в поместье. Хотела, чтобы отец увидел ту, кто держал ее, когда рушилось все остальное. Но жизнь шла слишком быстро, а потом внезапно остановилась. Сердце этой истории открылось вечером, когда они разбирали старые принадлежности Целесты на чердаке. Там, среди пыли и забытых коробок, они нашли запертый деревянный ящик. На крышке узор из звезд. Грейсон открыл его. Внутри сокровища памяти. Фотографии Целесты и Тессы у реки, письма, перевязанные лентой, и дневник в кожаной обложке. Это был дневник Целесты. Последний год ее жизни. Грейсон читал вслух. Голос дрожал. Слова раскрывали ее душу, мечты, страхи и план, который она так и не успела воплотить. Целеста писала о Тессе. Она сестра, которую я выбрала. Отец был ей дорог, но далек. Папа построил для меня целый мир, но он такой огромный, что я в нем теряюсь. Она мечтала, чтобы они встретились. Чтобы отец увидел в Тессе то, что видела она: тепло, искренность, дом. Я хочу, чтобы папа снова открыл сердце. Для нее, для меня, для семьи, которой мы могли бы стать. Последняя запись — письмо к отцу, никогда не отправленное. «Папа, я боюсь, что ты закроешься от всего мира, когда меня не станет. Пожалуйста, не делай этого. Тесс — лучший человек, которого я знаю. Она как дом, как ты когда-то был. Пусти ее в свое сердце. Ради меня. Я люблю вас обоих. Всегда». Грейсон не справился. Слезы катились по щекам. Тесса тоже плакала, сжимая дневник, прижимая пальцы к знакомым строчкам. В тот момент они увидели правду. Целеста была мостом между ними. И даже сейчас ее любовь продолжала соединять их. Но среди воспоминаний скрывался один секрет, способный разрушить все. Среди фотографий была одна, которую Грейсон никогда раньше не видел. Целеста и Тесса на ярмарке, обнявшись и смеясь. А на заднем плане женщина, смотрящая на них. Элизабет. Этот образ всколыхнул в нем старую, почти забытую память. Элизабет вернулась не просто так. Она хотела забрать Целесту, отвести ее в мир статуса, денег, контроля. Целеста сопротивлялась, а Элизабет обвинила Тессу, назвала ее плохим влиянием. Грейсон понял, он был слеп к тому, как его собственное отсутствие, постоянные поездки, встречи, контракты оставили дочь без защиты. Теперь дневник стал их путеводителем, но путь вперед будет нелегким. Все только начиналось. Грейсон и Тесса дали друг другу обещание исполнить волю Целесты. Начали с малого. Они убрали сад на территории поместья, вырывая сорняки, сажая те дикие цветы, что так любила Целеста. Ярко-красные маки, нежные незабудки, золотистые подсолнухи, всегда тянущиеся к солнцу. Тесса принесла свои собственные наброски в кабинет, соединяя их с рисунками Целесты. Их стили были разными, одна более мечтательная, другая сдержанная, внимательная к деталям, но вместе звучали как два голоса в гармоничном дуэте. Грейсон начал приходить в ту самую закусочную, где когда-то бывала Целеста.
Познакомился с Лайей и постоянными посетителями. Сначала его появление вызывало удивление, настороженность, но потом улыбки. Город, давно привыкший к его отсутствию, начал видеть в нем не миллиардера, а отца, который потерял дочь, и человека, который учится жить заново. Тесса обрела собственную силу, поступила на вечерние курсы в колледже, изучала искусство. Мечта, которую она когда-то похоронила под грузом выживания. Грейсон предложил оплатить ее обучение. Не из жалости, из уважения. Он видел в ней тот самый огонь, который когда-то был в Целесте. «Ты не просто ее подруга», — сказал он однажды вечером. Голос был твердым. «Ты ее наследие». Но путь к исцелению не был прямым. Грейсон сталкивался с моментами сомнений. Вина за прошлое душила. Он просыпался ночью, вспоминая подростковые годы Целесты. Как она отдалялась, а он был слишком занят, чтобы заметить. Тесса тоже сражалась с призраками. Воспоминания о приютах, о чувствах ненужности, о том, как потеряла Целесту, не просто подругу, а семью, которой у нее никогда не было. Однажды они поссорились. Грейсон сорвался, сказав, что Тесса не может понять глубину его потери. А Тесса ответила, что потеряла не меньше. И больше, будущее которого никогда не смела желать. Семью, которую едва прикоснулась, и снова потеряла. Ссора закончилась тишиной. Каждый ушел в свое одиночество. Но на следующий день Тесса вернулась. И Грейсон открыл дверь. Они не просили прощения словами. Они делали это поступками, присутствием, преданностью пути, который выбрали. И начали делиться не только воспоминаниями о Целесте. Грейсон рассказывал о своем детстве, о бедности, о том голоде, что гнал его вперед, заставлял строить империю, и о том, как этот голод ослепил его. Он не заметил, как терял дочь. Тесса открылась тоже, рассказала о приютах, о том, как выживала, закрывая сердце, не давая себе привязываться ни к кому. Их истории были разными, но тянулись одной нитью, и эта нить связывала их все крепче. Однажды Тесса нашла еще одно письмо, спрятанное между страницами дневника. Письмо от Целесты, написанное за несколько дней до аварии. «Если вы читаете это, значит, меня уже нет, простите. Но я должна вам сказать. Тесса, ты была моим домом, когда у меня не было другого. Папа, ты дал мне все, кроме самого себя. Я хотела соединить вас, показать, что такое настоящая семья. Пожалуйста, найдите друг друга. Не позволяйте моей утрате разрушить то, что вы можете построить». И еще одна правда раскрылась. Целеста готовила сюрприз ко дню рождения отца. Выставку ее работ и рисунков Тессы. Они должны были висеть рядом, как символ дружбы и мост в мир, где Грейсон мог бы увидеть свою дочь настоящей. Галерея, маленькое помещение на главной улице, до сих пор была оформлена на имя Целесты. Нетронутая, пыльная, полная эскизов и холстов, одни закончены, другие словно остановились на полпути. Там были наброски Эшвуда, реки, кафе, людей. Работы, где стиль Целесты, живой, пульсирующий, соединялся с тихими, теплыми линиями Тессы. Это была любовная открытка. Жизни. Им. Грейсон не сдержался, он плакал. Тесса почувствовала, как в груди снова вспыхнул свет. Они решили закончить то, что Целеста начала. Годовщина ее смерти приближалась, и они решили провести ту самую выставку. Вместе они убирали галерею, очищали стены, оформляли рамы, рассылали приглашения и рассказывали людям о Целесте. Эта выставка была не просто мемориалом. Это было исцеление. Для города, для них самих. В день открытия студия светилась мягким светом. Целеста жила в каждой линии рисунков Тессы, украшавших стены студии. Весь город пришел. Лая принесла подносы с пирожными из закусочной. Завсегдатаи делились историями о доброте Целесты. Даже старые друзья Грейсона, считавшие, что он исчез навсегда, появились. Тесса стояла перед собравшимися, держа в руках дневник Целесты. Ее голос дрожал от слез, но звучал уверенно. «Целеста мечтала, чтобы мы стали семьей», — сказала она. «Не только я и Грейсон, все мы, этот город. Она верила в нас, в красоту простых моментов, которыми мы делимся». Грейсон шагнул вперед. Его голос был хриплым, но твердым. «Я отгородился от вас всех, думал, что так защищаю ее память, но ошибался. Целеста хотела не стен, а связей. Она хотела вот этого, нас вместе. Я здесь ради нее». Наступила тишина. А затем легкий гул голосов. Кто-то вытирал слезы, кто-то просто кивал, будто понимая. Маленькая девочка лет 10 подошла к Тессе с рисунком. Цветок, похожий на те, что рисовала Целеста. «Она научила меня рисовать в библиотеке», — прошептала девочка.
Я скучаю по ней». Тесса опустилась на колени и обняла ее. И в этот момент по щеке Грейсона скользнула слеза. Это было не просто примирение. Это был переломный момент для них, для города Ашвуд, для всех, кто долго жил с тихой болью в сердце. Весна разлилась по Ашвуду зеленью и золотом. Имение Холлоуэй больше не было тенью прошлого. Оно стало маяком. Ворота были распахнуты, в саду цвели маки, незабудки и подсолнухи, тянущиеся к солнцу. Студия на Мейн-стрит превратилась в место встречи. Там Тесса вела уроки рисования, передавая дальше ту страсть, которую Целеста носила в себе. Грейсон основал стипендии для местных детей, не как миллиардер, а как отец, исполняющий мечту дочери. Однажды вечером они с Тессой сидели на веранде имения. В воздухе теплое дыхание приближающегося лета. У Тессы в руках был альбом, пальцы испачканы углем. Она рисовала берег реки, две девочки и мужчина, наблюдающие издалека, с мягкой, доброй улыбкой. Рядом стоял незаконченный холст, старая совместная работа Целесты и Тессы, теперь ожившая с помощью Грейсона. «Знаешь, — тихо сказала Тесса, уверенно, — я всю жизнь искала дом, думала, это место. Но нет. Это она, это ты, этот город, эти люди, этот миг». Грейсон кивнул, глядя на горизонт, где солнце опускалось, окутывая сад золотым светом. «Она все еще здесь», — сказал он. «В каждом цветке, в каждом наброске, в каждом нашем решении жить дальше. Она всегда с нами», — согласилась Тесса. Ее рука легла на дневник рядом, страницы которого были зачитаны до износа. Они замолчали, но в этой тишине звучало тысяча невысказанных истин. Имение больше не было тюрьмой, оно стало святилищем. Местом, где память о Целесте жила в каждом мазке, в каждом лепестке, в каждом смехе, эхом проносившимся по улицам Ашвуда. Грейсон обрел цель не восстановить империю, а исцелить сердце. Ради Целесты, ради Тессы, ради тех, кого он вновь начал считать своей семьей. Тесса обрела дом не по крови, а по тем узам, что были выстраданы и выкованы любовью. Когда появились звезды, они знали, свет Целесты не угас. Он светил в саду, в смехе закусочной, в рисунках, украшавших стены студии. Он жил в детях, рисующих цветы и реки, в людях города, которые теперь приветствовали Грейсона по имени, в тихих моментах, когда Тесса и Грейсон сидели рядом, больше не одинокие. Они были дома, не потому что нашли место, а потому что выбрали нести Целесту в себе, жить так, как она хотела, вместе, открыто, по-настоящему. Город Ашвуд шептал их историю, о миллиардере, что вернулся, о официантке, которая помогла ему обрести себя, о девушке, чья любовь осталась с ними навсегда. Это была история утраты, но и искупления. Свидетельство силы одного стука в дверь, одного выбора, способного изменить все. И когда над садом загорелись звезды, Грейсон и Тесса знали, они будут рассказывать эту историю снова и снова. Не только ради Целесты, а ради всех, кто все еще верит, что дом можно найти, даже после самой глубокой потери.